Все, можно начинать. Давай, начинай. Суббота. Суббота. Число? Что там, 17 сегодня, по-моему? Да, Августа 17. 19 года. Снова поехали мы на рыбалку той же компанией, вдвоем. Погода, конечно, погода бывает лучше. Ну, в принципе, и сейчас погода неплохая. Дождь. Дождь был, дождь будет. Сейчас дождя нет. Выезжаем с Майкудука. Почти с Караганды, можно так сказать. Через 10 минут покинем Караганду. Едем на все то же место, на Батакару, на озеро. Посмотрим, что сегодня будет клевать. Закинуть удочки, сесть на стульчик и наслаждаться природой. И поклевкой. И поклевкой. Колокольчиками, бубенчиками и тому подобное. Ну, все остальное мы уже покажем, как будет происходить. Oh, I like it when you break down Oh, I like it when you break down Down low. I like it, I like it. Down Облака на что-то намекают. Да, надеюсь, не надо. Ездили, кружились, смотрели, пытались найти нормальное место. То наше место каменистое уже заняли. Народу как бы много, не рассчитывали, что будет так много людей. Ну, отдыхающих в этот субботний вечер хватает. Приехали на наше старое, знакомое место, откуда начинали. Вот она, поляна накрыта. Зеленью все тут заросшее. Уровень заметно упал воды. Сильно заметно. Где-то на полметра точно упала. Вот там вот видно трава. Зацепы будут по-любому. Посмотрим. Придется помучиться, подергать. Ну, по крайней мере, хоть не камни. Сейчас расположимся и начнем закидываться. Как бы все чистенько, убрано, мусора не оставлено, молодцы, респект. Единственный мусор вот здесь вот в камине, который я когда-то вырубал. Вот, ну тут люди, видать, отдыхали, накидали сюда железки, банки, тряпки. Ну ничего, то, что не сгорит, то уберется потом. А так чистенько, аккуратненько, приятно смотреть. Ну, там мешок. Сожгем. Первая поклевка Серегина. Только поставили. Чуть-чуть, ну, груз тяжелый еще. Ага. Зацеп что-то есть, по-моему. Чё? Да, карась. Забагрился, смотри как. Красавчик. Не забагрился, клюнул. Только закинул. Молодец. Нижняя губа. Классика. Классика.
По-любому. Вот, расставили пока. Этот поставил просто кормушку обыкновенную. Без корма, просто как для тяжести кормушка будет использована. Вот. На трехметровом у меня будет стоять флет. Сейчас корм разведу. И начнем заполнять кормушку. Тишина пока так. Цепляем пока червя. Опарыша не нашли. Будем пользоваться червем и перловкой. Будет у нас пшено. И попробуем Дунаев чеснок. В этот раз попробуем чеснок. Ну, каждый раз экспериментируем, пробуем. Может быть, сработает в этот раз. Особо не расстроимся, если ничего не получится. Вот. Да, будем знать. Все еще зависит от воды, от температуры, как рыба подойдет. Вода вроде пока теплая, пока рыба особенно к берегу не идет. Будем со дна ее вытягивать. Но, опять же, растительность. Будут стопориться поклевки. Ладно, сейчас кашу разведем. Вот она такая пшеная таблеточка. Прикормочка. Сейчас разломаем. О, это что за брак такой? Это в перловке был. Прикольно. Спасибо, Дунаев. Так, сейчас будем начинять флет. Так. Без всяких лишних понтов. Один крючок. И все. Сейчас оденем червячка. Кормушку перезабрасывать можно. Начинать. Вон сейчас поклевку слышали? Удар был. Серега в шоке. Так. Так, понемножку. Скромненько. Груз, кормушка, кормушка. Лишнее убираем. Груз. Да. Опа. Ну, блин. Вот она, печенька готова. Сразу что-то дернул. Да он запутался у тебя. Так. Сейчас он полетит. Ага. Пробуем. О, хорошо полетел. Я же говорю, хорошо кидает. Хорошо кидать, хорошо. Ага, Хорошо кидать еще лучше. да. Ну, сразу натяжечка. Так. Ну что-то было. Колокольчик. Бендерякнул что-то. Угу. Сигнализатор пока ставить не буду, электронный свой. Чисто чисто по старинке. Сейчас уберу. Ну, ждем поклевки. Ого. А, это чайка. Потихоньку движения начинаются. То там дыр-дыр, здесь дыр-дыр. Катушка маленькая, надо катушку побольше. Ну да. Не фанула на удочку нормально. Во. Ну давай. Флет. Это флет.
Что у нас здесь? Так. Напоминаю, корм был у нас пшено отваренное и Дунаев с добавкой чеснока, с ароматом. Начинено пока на флет. Флет кормушку. Здесь стоит простая кормушка. Но ничем не начиненная, просто так для веса. Вот посмотрим, что привлекает сам корм. Сам корм, либо наживка. Наживка у нас пока червяк. Перловку не ставили. Перловка пока подождет. Какое такое шевеление. Может задевает. Может кормушку так попробуют. Во-во-во-во. Сейчас поправим. Чуть-чуть. Так. О, Серегин первый сработал. Есть? О, и у меня. Нормальненький такой. За нижнюю? Блин, такое ощущение, что там сидит. Ага. Что-то какое-то непонятное явление. Во. Эх, была не была. Проверю. Подсекай. Совсем легко идет. Не, он просто кормился. Кормушку обгладывал. И червя обкусывал. Сейчас червя поменяю и закину. Так. Делаем заброс. Что-то мало у тебя было? Делаем на дальний. Опа. Отлично пошла. Прям приятно кидать. Намеренное соревнование между простой кормушкой и флетом. Вот. Капель запуталась. Вот. Заброс будем кидать вон туда, наискось. Правда, прорываться придется потом через траву. Ну что делать? Может, в этой траве и сидит рыба. А вон, плескается, видно. Полетела. О, прям туда, где было движение. О, а вот и мой шевелится. Во. В прямом эфире. Опа. А вот это чувствуется. Да как сопротивляется. О, блин, колокольчик не успел снять. Уж простите. О, да ты что такое творишь-то? А, трава. Сейчас выведу.
Пацак неси. Вот он. Смотри, как сопротивляется, а. Боки. Да ёперните. Ни хрена себе. Хорош. Приятно скажу. Вот и флет. Вот и флет. Так временами. Вот один крючок сработал. А вот и Серега. Есть? О, дерзкий. Какая-то писюлька. Ну это, я думаю, можно отпустить. Волны в легкую поднялись. Но вон там тучи идут на нас. Непонятно, может, стороной пройдет. Как по карте показывала. О, а вот и поклевка. О, хорошая. Снимаем колокольчик. О. Так. Вот что-то пока непонятное. Пробиваемся через траву. Вот так вот. Пробиваемся. И пока буду вытаскивать, сойдет, наверное. По-моему, сошел. Да. А, нет, что-то есть. Опа. Есть. Вот он. Вместе с травой. Вот этот красавчик. На кормушку. О! И у дяди Сергея поклевка. Это он сопротивляется или из-за растения? Трава. Ну, судя по вибрации, сопротивление было. О, такой же. Ну, всё, перезакидываем. В качестве эксперимента хочу поставить чисто вот на эту удочку, где простая кормушка, чисто перловку. Вот. Я ее запаривал. С добавлением ревита. Вот. Сюда 2 штучки. Попробуй. Так вот. Поставим чисто перловку. Без червя. Червяк у нас пусть на флоте стоит. На флоте я поставлю как раз таки перловочку. Вот она у нас упругая, не как в прошлый раз. В прошлый раз она рассыпалась. Вот так вот 2 штучки. И одну на замочек. Все. Так. Чуть-чуть добавим корма. Совсем чуть-чуть. Вот так вот. Ничего страшного. Все, сейчас будем забрасывать. Так, что у нас? О, тучи приближаются. Волны усиливаются вместе с ветром. Ну что, заброс пошел. Вот так вот. Через траву. Так, цепляем колокольчик и ждем. Блин, только закинул. Сразу резкие такие поклевки, удары были. Что-то. Во.
Непонятно. Вот чисто перловка стоит. С экстрактом ревита. Ну, хотелось бы чем-то такое посерьезнее в качестве ударов. Чтобы было не тык-тык, а нормально, чтобы взяло. Во-во. Вот слабо, слабо. Я не знаю, либо пытаются снять, либо мелкая села. А погода портится. Ну, в принципе, и рассчитывали-то на неблагоприятные погодные условия. Так, что у нас здесь? В легкую замолчал. Вот страшно, что пугает, это то, что пробираться потом, если вдруг рыба клюнет через траву. Вот это сложно. Потому что вон видно, что она вот прям на поверхности уже слоем, толстым слоем лежит. Как там дальше дела обстоят, не знаю. Но тяжко все-таки рыбу тянуть. Упирается. Тем более, что на кормушке 2 крючка. Если, например, за один зацепилась рыба. Вот флэт дернул. Если за один зацепилась рыба, подтеклась, то второй, да везде у меня дергает. Ага. То второй начинает стопорить, цепляться за все. За дно, за камни, за траву. Вот и есть неприятные казусы во время поклевки. Во-во. Сейчас, родная, колокольчик сниму. Опа! Вот, как и говорил, трава. Пробираемся через траву. Вот из-за травы вот непонятно, есть что-то там на конце, либо нет. Нет. Сошла. Да. Сошел. И все крючки пустые. Пусто. Так, ладно. Сейчас пока этот поставлю. Поправлю. Поправлю здесь. Вот. Все. Сейчас эту кормушку перезакину. И будем продолжать ждать. А тучки-то черные идут. А вот и то самое явление, которое мы ждали. Ветер. Тучи как бы проходят над нами. Вот они. А мы здесь попали под раздачу. Сильный ветер, волны. Вот. Там чуть дальше. Вон там 2 машины приехало. Сейчас буду располагаться. Конечно, будут в шоке от погоды. Но все равно мы не унываем. Вон чайка летит, сопротивляется. Конечно, ветер прохладный, северный, чувствуется. Сейчас перезаброшу эту кормушку. Флэт. Все остальное пока молчит. Вот. Хотел... Ну... Только что хотел перезабросить. Вот такой вот кабанчик попал. Хороший, увесистый. Нормально, рыбалка продолжается.
Это что-то. Волны усиливались. Как бы небо уже почти очистилось от туч. Но все равно. Ну, поклевки все равно заметно. Когда рыба клюет, то кончик, конечно, ходуном ходит. Но все равно. Вот это вот шум вот этот. Ничего не слышно. Пытаемся услышать, разглядеть, увидеть. Тучи все ушли за гору. Все там. Во. Как бы бывает периодически стихание. Вроде бы не так сильно начинает дуть. Но все равно как бы стихнет чуть-чуть. И тут опять резкие порывы. Вот. Пару карасиков поймали. Тут главное следить за кончиком, потому что колокольчиков не слышно. Вот, остается только наблюдать и блюдить. Продолжаем. Плотва, нихуя себе! Ребята, вот это плотва, базара нет. Правильно. Маты в сторону. Классика. Пипец, это супер классика, походу. С извилистым как-то он его взял. Вот это плотва, наверное. Вот после всех переживаний наконец-то немножко успокоился ветер. Уже боль-моль стала. Поклевки потихоньку шли. Так, потихоньку доставали. Мелочевка идет на перловку с сервитом. Карась как бы все-таки выбирает червя. Не знаю, слышно меня, не слышно. Вот. Ну, потихонечку как бы идет своим чередом рыбалочка. Мы все так же рыбачим, не покладая рук. Вот тут вот немножко потянуть надо, что-то ослабло. Подозрительно. Нет, не подозрительно, просто волной сдуло. Во. Прямой эфир. Зацеп, да? И сошел. Ну да, скорее всего плотва. Потому что плотва такая дерзкая здесь. Ну, продолжаем ждать поклевки. Вот эти пока стоят. Вот. Поставил электронку. Конструкция такая самодельная. Была раньше удочка, развалилась кропаль. Пришлось переделать под спиннинг. Под спиннинг дальнего заброса. Поставил кормушку фидерную пулю. Вот. Как бы тест у этой удочки позволяет, чтобы осуществлять дальние забросы на тяжелые кормушки. Поставил ее. Будем наблюдать, посмотрим, что да как. Вот. Пусть стоит пока. Клюет периодически то на обыкновенную кормушку, то на фидерную. Как бы особо оценки поставить не могу. 50 на 50. Вот.
Ну, посмотрим, что дальше будет. Сейчас уже идет вечер, солнце садится. Красивый вид. Будем наблюдать. Как бы ничего. Волны уже стихают. Ветер более-менее терпимый. Остальное покажет время. О, первая поклевка. Чё, есть что? Нет, не получилось такой. А. Несколько раз подергала. На что? Снять не может. Перловку. Я это хотел. Перловка. Ну вот плотва одолевает перловку. На перловку идет хорошо плотва. Точнее, хорошая плотва идет на перловку. Там не мелкая. Да, не мелкая. С ладошку даже чуть больше. Продолжаем ждать. А у нас здесь гость. Молчит, конечно, молчит. Вон собачка пришла. Че она? Опять волны. Ветер дует. Не видно, не слышно ничего. Уровень поклевок снизился до минимума. Так в легкую где-то что-то подергивает. Так незначительно. Да, конечно. Ну, посмотрим, может быть, ближе к часам к 11, к 12 ночи. Может быть, ветер стихнет. Потому что сейчас что-то как-то это бесполезно что-то проверять, дергать. Ну, будем периодически менять наживку и кормушки. А так пока ничего такого. Вот, зажгли костерчик, чтобы немножко погреться. Вон там вроде поклевка у Сереги. У меня пока нет. Вот разожгли. Ну, клев так себе пока, не очень. Волны мешают. Особенно так рыба не особо активно. Да. А, он у меня сейчас подергивала. Пойду проверять, что да как. Ну вот и утро. Ночью поклевок не было никаких. Точнее, были только мелкая плотва. Вот, 6 часов утра. Рассвет. Потихоньку начинает отходить рыба. Спиннинги перезабросили. В ожидании карасей, так как ночью их не было, только плотва.
Мгм. Це, по-моєму. Макс, вытащи новую дочку. Что-то долбит. Так. А вот и поклевка. Долгожданная. Только б не зацеп. Ай. Только б не зацеп. Ай. Ай. Сошел. Отцепился. Перезаброс. Перезакину все-таки, посмотрю. Что-то какие-то нерешительные удары. С утра вообще с клевом проблема. Вот вечерний, да. Вечерний хорошо клюется. Движение есть рыбы. А с утра мелочь. Мелочь только так одолевает. Пусто. Перезаброс. Все, едем домой. Рыбалка закончилась. С утра, можно сказать, практически не было клёва. Мелочевка все сбивала. Домешали прикормку крупной фракции, чтобы как-то отсортировать мелочь от крупной. Все равно крупная рыба отошла куда-то дальше, глубже. Осталась одна мелочь, которая практически мешала нам рыбачить. Ну, помучились, вот собрались домой. Да, Говори. да. Помучились и поехали домой. Ну ничего, наловили, зато килограмма по 3 наловили. Лимит. Душа довольна. Сердце поет. Да. Едем и поем душой. Спать конкретно хочется. Хоть так и вздремнули часик-два, все равно усталость дает о себе знать. До встречи на следующих рыбалках.